Традиционно мы часто сталкиваемся с самоотверженной любовью матерей к своим детенышам в природе. Но теперь мы видим, как отец-птица также проявляет свою любовь и заботу о своих птенцах. Это видео показывает одни из самых чистых и полных любви моментов в природе. Бесконечная любовь матери к своим птенцам проявляется в том, как она кормит и защищает их. Однако есть и другой замечательный момент. Отец-птица, заботливо собирая дождевых червей, приносит их своим птенцам. Этот момент символизирует любовь отца к своим детям и его самоотверженность ради их выживания. Каждый птенец ждет свою порцию еды, а это, в свою очередь, напоминает нам о том, как важна поддержка родителей в жизни. Природа показывает нам, что любовь, забота и самоотверженность — это самые сильные силы в этом мире.